Привет, вы на канале Мастерская от Ники. Сегодня мы в парке Белый тигр. И вы будете гадать, где во время видео. Пишите в комментариях. Я сейчас у озера, которое называется тоже Белый тигр. Посмотрите, какие там леса. Огромные просто. И сколько их. Прямо хочется на эти острова. Тут говорят яхты. Ну что, поищем их. Сейчас мы в лесу. Ну, в этом парке есть лес такой небольшой. Тоже называется Белый тигр. Тут все будет называться Белый тигр. Дорога тут не очень ровная. Идет в большую даль. И мы, конечно, далеко-то не пойдем. Вот мы идем по этому лесу. Шишки собираем. По лесу идем. Вот шишки есть, живности нет. Даже насекомых так толком нету. Ну, можно там мошку встретить. Есть тут. Муравьи большие. Ага. Да и все тут. Ну, комары, конечно, людей много. Вот. Да, тут столики, гамаки. Некоторые люди вон там едят у гаматов. Да? Едят у гамат, едят. Ну все, пойдемте дальше. Тут такой камень. По мне это не настоящий. Вон что-то наверху жужжит. Непонятное. Я сейчас покажу, а вы найдете. Вот это большая река, на которой все поднимаются по ступенькам. Вон она. Вот мы... Вот мы у озера. Озеро, да. Называется тоже Белый тигр. Это еще то озеро, это его продолжение. А вот я подошла к этому мостику, если приглядеться, тут оказывается водопады. Оказывается водопады. Вот какие. Это как настоящие, но это видно искусственно. Да, там Ну, вода. может было, что... Он там, по мне, очень красивый мостик. Но он, по мне, ненадежный, и ходить по нему, как видите, блокада нельзя. Ну, вот это маленькое озеро. Тут были кувшинки. Живности никакой. Маленькие мальки, мошки. Ну, вообще красота. Вдаль бы смотрела. Машина. Сейчас мы пойдем на мосты. Ну что, идемте в этот дворец. Это как по-нашему церковь. Пахнет свечами. Может быть, чувствовали запах? Мне он очень... Тут еще такое есть. Да, Вот тут садятся на колени и молятся. да. Вот. Тут их любимая скульптура. Вот тут люди молятся. Вон дракон. С собаками тут ходят. Очень красиво. Туристов много. Еще что-то. Ну, не богатое место. Вот тут кто-то. Роспись. Молитва. Будда. Вот. Кто-то. Пошлите дальше. Опа. Надо задать любую дырку. Так хочешь, объедем там с колицей? Да? Ну, пошли туда. Смотрим дальше. Вот большой Будда. Сюда стоит на колени. Большая Будда. Самые лучшие вот тут. Все остальные вот тут. Вы были на канале Мастерская от Ники. Напишите в комментариях, в какой стране. Ну, придумайте. Если можете и в каком я городе. Я была в парке огромном, на котором можно ездить на машинах. Есть велосипеды на прокат. И всякий транспорт. Вот такой тигр. Это большой лев. Говорят, ему надо... Говорят, ему надо в рот конфетку положить. Что потом кто-нибудь
ее стащил. Я была в парке Белый тигр. Всем пока. Пока-пока.